Ребята, всем привет, меня зовут Кирилл Тимофеев, и это мой новый влог. И сегодня, ребята, мы с вами пойдем на очень красивое место, и надеюсь, оно вам понравится, и все у нас будет хорошо. Ну, в общем-то, погнали. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so. Ребята, появилась у нас одна интересная идея. Хотим здесь с другом развести костер. Сейчас попробуем это сделать. Сейчас нарвем бересты, принесем палочек и, в общем-то, будем разжигать костер. И будет очень тоже красиво. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Насобирал, в общем-то, я бересты. Сейчас идем на другое место, потому что здесь очень много ветра. Вот, мой друг наломал много палок. Сейчас придем и попробуем развести. Благо у нас есть зажигалка, поскольку мы ее, в общем-то, купили в магазине специально, чтобы вдруг погреть руки или что-то такое. Так что сейчас попробуем развести здесь костер. Что, прям здесь попробуем? Давай здесь ветра поменьше. Вот, сейчас здесь на красивом месте разведем костер, и все у нас будет хорошо, погреемся немножко, и потом пойдем дальше гулять. А здесь корни, пацаны. Давай тогда здесь попробуем. Не-не-не, давай здесь как-то. Давай здесь попробуем. Сейчас, ребята, вырыем небольшую ямку, потому что иначе, если мы подожгем на ровной, естественно, поверхности, где листья, естественно, пойдет дальше весь огонь, и может быть пожар. Но мы не глупые, естественно, сейчас вырыем ямку, чтобы было где костер сжег, чего, блин. Ну окей, чтобы костер там разгорался. Вот, так что сейчас вырыем ямку и, в общем-то, будем уже разжигать костер. Уже, ребят, что-то получается, так что будем надеяться, что костер удастся. Ну да, как еще сказать-то? Никак. Ну вот именно, так что сейчас, в общем-то, разожжем костер, погреемся. И что, будем отправляться уже дальше гулять. Ну что, разгорается наш небольшой костер, сейчас погреемся. Вот, и пойдем еще пройдемся по берегу речки, полюбуемся видом. Вот. Ну большой на самом деле огонь. Ну такой себе. Но для маленького костра это да, большой огонь. Я о том же. Тепло, ребята, сейчас погреемся, и все будет круто. Ребята, не заметил подалеку от нашего костра. Костра заметил вот такую картину. Кто-то просто оставляет бутылки, просто их на ветке вешает, короче. Это просто жесть. Ребят, пивасик. Просто кто-то, кому-то делать нечего, и просто вот так вот мусорить за собой. Ну, ребят, это неправильно. Убирайте за собой мусор, потому что все в основном приезжают на отдых, разводят костры, делают там шашлычок или что-то подобное, и потом не убирают за собой мусор, и потом сами приезжают через год на это место и удивляются, что почему-то тут так много мусора. Ребята, начните с себя и не мусорите. Выбрасывайте все, в общем-то, в мусорный мешок, в помойку, потому что не надо мусорить. Природа все-таки, мы живем с ней, так сказать, так что не мусорите, где вы, в общем-то,
проводите свое время, вот. Короче, не смотрите, где там живете. Да, не смотрите, где там живете. Ребята, ну а чтобы тушить наш сам этот маленький костер, я, в общем-то, нашел здесь 2 бутылки от пивасика и, в общем-то, налил туда воды из речки, и вот что вышло, вот таких 2 маленькие бутылочки, вот, ну, столько, в общем-то, хватит, чтобы потушить костер, и, естественно, такой еще и маленький, так что сейчас еще немножко посидим, и, в общем-то, будем уже отправляться, потому что еще у нас тут возникли небольшие проблемы, начала гореть трава, но мы ее потушили, вот, так что все, пока что хорошо, вот, нам главное еще, давай найдем какую-нибудь палку, чтобы хотя бы ворошить. Да вот сейчас это прогорит, просто потушим. Давай, в общем-то, сейчас, ребята, в общем-то, посидим и будем уже отправляться. Вот, ребят, как надо тушить костер. Пописить и все. Surprise, motherfucker. И еще, ребята, хотел вам сказать одну вещь. Если вы после того, как развели костер, хотите уходить, нужно тушить его до конца, потому что иначе он может разгореться заново. Нужно все угли, в общем-то, потушить, чтобы потом костра опять не было и чтобы не было пожара. Так что обязательно тушите костер свой до конца и, в общем-то, даже не разводите его, не пытайтесь. Разводите только со взрослыми, не делайте как мы. В общем, ребята, потушили костер, уходим отсюда. Шикарно сегодня погуляли. Может быть, еще по пути что-нибудь для вас сниму, потому что вдруг что-нибудь прикольное случится, да и вообще, может, что-нибудь интересное будет. Сейчас пройдем речку, в общем-то, ну, по берегу реки пройдемся, и будем уже уходить отсюда. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Tour de France, Russian hooligans, Tour de France, Russian hooligans, Tour de France, Russian hooligans, you know, Tour de France, Russian hooligans. Ну что, ребята, вот и подошел к концу мой видеоролик. Я надеюсь, он вам понравился, и вы обязательно поставите лайк, ребята, и напишите комментарий. Если, естественно, он вам понравился, вы также можете еще подписаться на мой канал и отправить мое видео своим друзьям. Новый видеоролик выйдет после 15 лайков. Ребята, это будет нормальный такой сталк, так что надеюсь, он вам понравится. Я его уже снял. Вот, и так что, ребят, набирайте 15 лайков, и выходит новое видео. Ну, в общем-то, на этом все. Всем удачи и, в общем-то, пока.